Ну, а, Может быть вот, выглядит. Если теперь, да, хорошо. если кому-то неудобно в можно записочки за какой-то. О чем речь? Хотел сказать, что вот то, что я, я рассказала о том, как мы шикарно с, ругаемся. Дело в том, что каждый человек видит только часть реальности. Каждый человек бежит по своему жизненному туннелю и видит только какие-то одни вещи, которые ну, свои. Вот, вот и вот это вот видит, и вот все остальное для него не существует. А между тем мир намного шире. Вот психологи знают, что понятие карты и территории, что территория фактически невозможно ни на какой карте отобразить. там Со всеми, вот, постоянно меняющейся обстановкой, со всеми там миллионами подробностей ну, невозможно, нет такой карты. Но, тем не менее, мы вынуждены как-то упрощать, как-то обобщать. И поэтому, когда пока вот то, что вот мы думаем о том, кто есть мы, как вот мир устроить, от этого мира осталось очень немного. И мы не видим своих недостатков, мы не видим своих ограничений, это все у нас как бы вот, знаете, непросматриваемые зоны, когда автомобиль идешь. А второй человек, вот, дополняющий партнер, обладает способностью видеть мир твоих недостатки, видеть твоих ограничения, у него свое полностью видение. И когда один там очень глубоко в то нору залез, и видно, что там сейчас поимет, крышка ему вот там придет, то за этот вопрос очень удобно схватить и вытащить. Причем тому, кто залез в нору и его захвост тащит, это, конечно же, субъективно очень неприятно, мягко говоря. И как-то так хочется по этому поводу высказать несколько интересных вещей. Но потом во по здравом размышлении оказывается, что... Давай, Давай. да? Когда я, например, развиваю какую-то шикарную мысль, у нас в нашей паре получается так, что я как бы, обеспечиваю информационный поток, не считая, что мы его содержание. То есть, вот все, что мне интересно, вот, мне, вот, вот я экстраверт, вот кругозор, там, вот, я и то знаю, и это знаю, и, вот, и, и, и в ту, и в ту, наоборот, залезть, и в эту. И вот я вот выображаю весь этот информационный поток на океан, по большому счету. Ну, кому же еще? И она из этого потока выруживает вот какую-то рыбу. Там, вот это вот нам надо, вот это вот нам надо. А то она мне говорит, вот, за, вот все, хватит этим заниматься, давай заниматься вот этим. Мне это неприятно, я боюсь вот на скаку, вот я туда скачу. Но у меня вот уже вот в процессе я понимаю, что на самом деле она права, что действительно в этом направлении скакать уже хватит. Надо скакать в другом направлении. И чтобы я был когда-то целеустремленный, настойчивым до такой степени, чтобы что-то добиться в жизни серьезно, мне всегда не хватало пожить вот такой стабильности способности, когда уже там 10 тысяч меняющихся обстоятельств, когда там, с упорством там, садиста жизнь ломает планы, сколько их так напишешь, там подробнее, когда все распишешь, цели, там распорядок дня, жизнь пришла, там, через 5 минут лысые карты все состава стола слетели, все, совершенно другие расклады, живи как хочешь дальше. В жизни я не, не дошел до того, чтобы вот, э -э написать книгу, вот это вот все вот по полочкам разложить. Ну, правда, сейчас мы уже на эту книгу, понимаем, что, боже мой, как можно было такое написать, что это сейчас уже со стороны недостатки, но тем не менее книга получилась получилась, за счет. И, э, как знаете, вот в, в пище действительно нужны и приправы различные, в э, компьютере нужен антивирус, э, если это виду чтобы его вот, не сожрали вирусы, так и в жизни нужен человек, который будет постоянно тебе э, напоминать где-то, в чем не прав. Э, возможно, э, в общем, что вы хотели бы спросить, что вам важно, интересно. Потому что вы вот рассказывали то, о чем мы думаем, то, что мы понимаем важно. И мы чего не рассказали, потому что нам уже на много часов чего рассказывать, и уже и составляли себе карты, и был схемы. И все равно я так чувствую, что половину забыли, половину не рассказали, рассказали не так. И значит, уже получается то, что первоначально я собиралась э, там, брошюрку на 40 страниц написать. И написала на 40 страниц брошюрку, а потом оказалось, что все больше больше, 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 больше. Сейчас у нас уже на много часов материала, что рассказывать. Понятно, что в таком формате рассказать все невозможно. И ты вещи, которые нужно изучать. И если не изучать, то, конечно же, не получится ничего, потому что... Э, Случайно, доверять случайности, доверять э, нашему организму, там, тому, что мы называем сердцем. Что вот там у него сердце подсказывает то, и сердце подсказывает все. Потом смотрим на брак, разводы за задействование и, и видим, что именно показало сердце по факту. И всему нужно учиться в жизни. Чем сложнее делать, чем сложнее какое-то устройство, которое нужно управлять, тем дольше сложнее нужно им учиться, тем... тем Опасные становятся какие-то непродуманные действия, непредусмотренности какие-то, недоразумения, непросмотренные какие-то вещи, резкие движения какие-то и так далее. Поэтому как бы холодильник сами не чиним, телевизор мы не чиним сами, не все там и операционные системы себе на компьютер ставят. Есть во всем деле свои специалисты, которые что-то могут сказать, по крайней мере, вразумительно. Иначе есть такой Панекин современный. Это бизнес-гуру, он американский миллионер, там потомственный, сейчас там обитает в Москве. И он говорит, что у меня, говорит, есть правило, когда я принимаю важное решение, надо, говорит, слушать разных идиотов. Ключевое слово здесь разное. Он, потому что если слушать своих сторонников, там, тех, кто думает так же, как ты, смысла в этом особого нет. Нужно слушать того, кто думает, кто тебя ненавидит. Вот его спроси, что он думает про тебя, про твою жизнь, там, это как муж, он думает про русскую литературу. <laughs> когда это и про Херасима, и про Тургенева, и про всех остальных вместе взятых. Вот это очень важное мнение на самом деле. Пожалуйста, вот, вот столько, вот вот мы там наговорили, и не знаю вообще, что получилось, не получилось. Да-да. <laughs> а, вы, вы, вы не знала, какие семейные пары, которые ну, можно развивать, и сейчас мы счастливы, мы знаем, что генералы, которые А, вы не І сімейні пари, ви аналізуєте, але чи ви когось об'єднали, від'єднали. У, у, у нас є такі пари. Їх небагато. А, так, воно працює, вона працює. Тобто люди живуть і бачать, що вони іменно так працює, а, часто, часто случалось так, що ми... Я хочу сказати, значить, ну, досить таки серйозна така жінка до нас могла. 29 років, звернулася, ми їй сказали, що треба опис, вона зразу. Я все розумію, давайте робіть опис. Ось ми зробили, також у нас там є відео, вона зробила опис. Вона працює в закордонній компанії, сама водить машину, їздить час за кордоном. Вона сказала, мені на сайті знайомся, будь ласка, мій аккаунт, робіть, що хочете, знайдіть мені чоловіка. 10 тисяч доларів плачу. Все нормально. Ми знайшли чоловіка. чоловік, Вона мільйонерка. Чоловіку розповідаємо так і так кажу: ну, по контракту 10 тисяч доларів. Ні, це дуже багато. Він каже, велика ціна. Але вам хочу сказати: вона отримала опис свого чоловіка. Вона сказала: Так, я з такою людиною хочу жити. Вона прийняла його. І що робить простір? Через рік дає їй цього чоловіка. Вона виходить заміж два роки вже дитиною. Так що простір працює сам по собі. Ми разом з вами просто намагаємося осмислити його і зробити правильне рішення. Вам простір дасть. Ми, наша сьогоднішня зустріч, вона як, яким чином відбулася? Я зайшла до Алли Грігорівни, і, між іншим, вона дуже вона розповіла і я вам... про своє життя. Я вам хочу сказати, це щасливе життя жінки. Авторитетно кажу. Звертайтеся, оце тут аура, це її аура. Вона знає, що таке щастя сімейне. Звертайтеся, вона повна любові, вона передає всім людям. І цією любов'ю треба наповнюватися. Е, вона просто запитала мене, а хто ви така? А я подумала, а хто ж я така? Я дослідниця кажу: сімейного щастя, дослідниця. У нас в трудовій книжці нема такого слова дослідниця сімейного щастя. Але я такою стала, тому що я, так як і ви, також досліджую. Ви всі прийшли дослідники? Ви ж прийшли досліджувати правильно? Вам треба вирішити якісь свої питання. Я також ходила кругом, усіх питала. Книжки читала, все, я досліджувала. І ви прийдете до свого щастя, тому що ви дослідники, ви його досліджуєте. У мене така пропозиція. У нас ось тут є цей підручник, по якому його треба освоїти. Це як програма, для того, щоб наш організм попрацював по певній системі і дав вам правильний результат. Ви повинні завантажити в свій організм правильну програму. Не ті програми, які поведуть вас в іншу сторону, ви потім це буде лотерея, а правильну програму. Ми, я думаю, хотіли б вас запросити, і можливо, у вас буде таке бажання. приходити сюди, цією спільнотою, чудовою, прекрасною, молодою і старшою. І ми будемо тут спілкуватися. Ми будемо відповідати на ваші питання. Ми вам зробимо все, що можливо, щоб до вас. Природа дала вам ту пару, яка вам потрібна, з якою ви будете щасливі. І це відбувається автоматично, тому що я мріяла про зустріч з вами. І ще з 2012 року в мене написано виступ у Миргороді, і цей виступ відбувся. Нам безкоштовно дала місцева влада відділ освіти, сказали, що так, будь ласка, проводьте. Нам, будь ласка, дали безкоштовно все зали, все зробили, написали, намалювали. Це, я нічого для цього не роблю. Я тільки цього бажала. Якщо ви бажаєте, у вас все в руках, ви щасливі вже від того, і ви отримали основний імпульс, я так сподіваюся, коли ви це все прослухали. Ваше тільки бажання. все. Сьогодні ви можете просто отримати опис свого характеру, приходити сюди, спілкуватися, і ви будьте впевнені обов'язково, що ваша людина вам зустрінеться обов'язково. Ми хочемо подарувати цю книжку читання зала. Дякую вам. Я хочу від всіх нас, від нашої громади, подякувати вам за цю зустріч. І я впевнена, що ви ще раз. Будете зустрічатися з нами. Раз. <austenian> ми раз. Ми раді, ми готові. будь нас Дякую. А всіх вас А я ще раз хочу привітати з наступним святом Днем Святого з Днем Закоханим. Наші ділочки, наші друзі, які нас знають тут по миргороду. Ну, мы Если визитки, то у меня еще есть. <свеч> а а. А а а так? Так? А если какие-то вопросы, и пожалуйста, подходите и, и или сейчас а спрашивайте. А, вот, Можно а ли вас да, Знаете, эта книга, она, это получается сигнальный экземпляры, потому что у нас их несколько, несколько штук, и они сенсибистоим, просто там зашкаливает, там порядка 350 гривен за штуку, поэтому мы нам лучше рассказать, чем А, понятно. -то... Ну тогда это очень драгоценный да, да, подарок. Я хочу на... да, Я Я хочу Я принесу. <свес> а, Алла Григорьевна! <мы> <свес> Хозяйка! <свес> Алла, <раз>, будь <вот> ласка! Вы забронируйте пока, до утра и до пятнадцатого утра. Сейчас, секундочку, ты сейчас сама это день, на камеру.